В генеральном штабе ВСУ опровергли ложь начальника генштаба России Герасимова в докладе Путину о захвате украинских городов в Харьковской и Донецкой областях. Купенск находится под контролем сил обороны Украины. Там выявляют и ликвидируют российских диверсантов, уточнили в генштабе. Похожая ситуация и с Ямполем. Также лживыми оказались заявления Герасимова о якобы захвате 80% Волчанска и 70% Покровска. Как отметили в украинском генеральном штабе, в Покровске продолжается ликвидация захватчиков городской застройки. О событиях на фронте поговорим с нашим гостем Алексей Гетман, майор в отставке Национальной гвардии Украины, военный аналитик, присоединяется к нашему эфиру. Алексей, приветствуем вас. Слава Украине! Героем слава, добрый вечер. Почему в российском генштабе врут откровенно для докладов Путину, соответственно, Путин тоже это неким образом ретранслирует, когда в принципе, и даже благодаря тем же Z-блогерам вполне ясна ситуация на фронте и доступна. Это, это рассчитано не на нас с вами, и даже не на российских, ну хотя на российских граждан, может быть, она и рассчитана каким-то образом. Это рассчитано в основном на э, Соединенные Штаты, э, непосредственно на, может быть, на Витков, на Трампа, на Дивенса, на Гексета, на всех, э, кто э, сейчас занимается вот вопросами переговоров про э, окончание войны. Э, таким образом, Герасимов снимает ответственность Путина за брехливую информацию. Э, если станет э, уже очевидно, ну, на уровне, скажем, президентов, президентов Соединенных Штатов, скажем так, что эта информация неправдивая. Но Путин сюда может сослаться на то, что, ну, не совсем точно, ему начальник генерального штаба доложил информацию, но, в принципе, все вроде примерно так, как он докладывал. То есть это не... Герасимов не врет Путину, они в одной упряжке двигаются, это цирк они устраивают просто пытается вывести из возможного какого-то, скажем, политического удара Путина, что за откровенно неправдивую информацию. Вот он взял на себя роль, Герасим взял на себя роль козла отпущения, если что, так он будет, вот Путин, Путин же не может быть неправдивым. Как же так? Поэтому здесь надо спокойно на эту информацию реагировать. Это давление на Трампа, а он, как мы видим, человек, на которого можно оказывать давление, и вот ту лапшу, которую россияне вешают на уши сегодняшняя сегодняшней администрации Соединенных Штатов, она очень неплохо там держится. Вспомните эти разговоры про 60 дней перед встречей в Аляске, что за 60 дней это закончилось 2 сентября, все закончится. Потом был следующий дедлайн 15 октября. Сегодня заканчивается очередной дедлайн, когда они должны были все захватить, это 21 ноября. Поэтому надо показать словами, что у них какие-то очень большие успехи. Ну и если что, если раскроют эту брехню, если сосредоточится сегодняшняя администрация Соединенных Штатов на информации, правдивая она или нет, или снова будет верить на слово, то тогда вот Герасимов будет как бы виноватый. Ну вот все так. Достаточно примитивно, достаточно просто. Тут такого чего-то сильно разумного или сильно такого хитрополитического, но ну, ничего нет. Ну и не новое, правда, уже было такое, да, ну сегодня Окупинск... Это уже было. Да. Было, да, было, я даже не буду повторяться, в принципе, ничего нового в этом вопросе не могут придумать, даже, так скажу, Идеи в этом нет, но наверняка, если это используют, то это как-то и работает, и работает там для самих же а, россиян. Они, они, они тут вот здесь, надо дать им должное, ну, надо в хорошем смысле слова, уважать врага, не, нельзя его недооценивать. Они, науч... Они не используют какие-то сложные комбинации, если работает простая. Зачем? Но ну, вот это работает, значит, пусть она работает. Зачем она сложная? Да, то есть, тут логика, В принципе, есть. Да. Ну, с другой стороны, да, вот и продолжая как раз Харьковскую область. Хочу тоже, чтобы вы немножко прокомментировали продолжение, но уже не то, как там в России и что говорят Герасимовы и Путины. Напряженными остаются боевые действия в Харьковской области. Там российские войска продолжают использовать небольшие группы пехоты, пытаясь незаметно пробираться через украинскую оборону. Об этом в эфире марафона Идыни рассказал начальник управления коммуникации группировки Объединенных Сил Виктор Трегубов. По его информации, Самыми сложными остаются четыре направления. южно слобожанская Великабургловская, Купинская и Лиманская. Он также рассказал, что фактически по всей линии фронта больше нет четкой границы. Вместо нее образовалась зона шириной 10-20 километров, где постоянно работают украинские и российские беспилотники. Вот как раз немножко хотелось бы расширить да, вот то, что как раз и э, сказал... Виктор Трегубов. Алексей, ну, Харьковская... Вот я хочу у вас так больше спросить. Исходя из той картины, которая сегодня складывается, какая задача у россиян как раз в Харьковской области? Ну, спасибо Трегубову за то, что она это сказал. Ну, потому что постоянно эти какие-то или очень позитивные, или очень негативные какие-то, ну, крайности не закольцовываются. Они же очень рядом находятся, хотя кажется, что они далеко друг от друга. Что есть какая-то линия фронта такая четкая, и там Считаются какие-то квадратные километры, квадратные метры, кубические там, сантиметры, кто куда продвинулся. Ну, человек ну, четко сказал, что э, по сути э, 20 километров это, это серая зона, провести линию там невозможно. И эта зона, ну, эта зона, так, ну, раньше называлась нейтральная полоса, э, даже в песнях там у российских бардов такое, на нейтральной полосе цветы. Вот э, это она расширилась, потому что начали работать активно дроны. И учитывая, что будут работать дроны и на оптоволокне, и увеличится их дальность действия, то есть прогнозы, что серая зона расширится до 40-50 километров. То есть там провести линию будет практически невозможно. Поэтому, когда говорят о том, что какая-то часть чего-то контролируется, еще с такими четкими процентами, там 70-80%, то и при этом же те же самые люди говорят о том, что есть как минимум 20 км серой зоны. Ну, знаете, ну, тут, тут логика, как вы посчитали, если это серая зона, как вы посчитали, сколько в серой зоне, которая никем не контролируется или контролируется обеим, обеими сторонами, кто-то занимает 70% в серой зоне чего-то, а кто-то 30%. Ну, что это за чушь? Ну, противно слушать. Поэтому, а насчет просачивания, ну, они эту тактику попробовали, это не новая тактика, это, давайте так, россияне не используют никакой новой тактики, которую, которую никто никогда раньше не видел, никто никогда не знал, и вот это просто, мы не знаем, что с этим делать, и надо принимать какие-то, это слово бесит, креативные решения. То есть люди, когда несут чушь, они прячут за словами креативность. Это чаще всего креативность... Простите, те люди, которые действительно что-то креативное мозг, да, чаще всего это чушь. Поэтому э, вот э, та тактика, которая используется, это тактика еще со времен наполеоновских и даже э, предыдущих семилетней войны, даже может тридцатилетней или даже столетней войны. Поменялось э, то, чем достигается цель. Поменялись средства. Поменялась техника. Поменялись э, ну, оружие. Не поменялась логика. И Россияне используют разную тактику, которая известна. Тактика э, шторм, шторм э, лобовых ударов, тактика э, попытка окружить, тактика малыми группами, тактика большими группами, тактика с техникой, конечно, кавалерия, э, с легкой техникой, с, с тяжелой техникой, просачивание в тыл врага и там по попытаться, ну, это называется тачковая оборона. если, ну, то, то есть это, это даже прописано в учебниках. Я для чего так э, немножко эмоционально и подробно на этом пытаюсь остановиться – не, не надо говорить, они, давайте новое слово тактика не использует, потому что это выглядит ну, немножко не, не, скажем, не камельфон, не профессионально. Давайте они используют другую тактику. Другую, да, из тех известных тактик они выбирают какую-то, которая в данный момент наиболее эффективна. В принципе, это и есть задача командира подразделения не придумать какую-то фантазию, а использовать ту тактику который он обучался и который наиболее эффективно в данный момент, в данном месте, с данными силами, средствами своими, силами, средствами врага, учитывая данные разведки и все остальное. Вот это, вот это профессиональный командир. Когда сидит и начинаешь что-то выдумывать, у нас есть такие э, советчики, которые никогда не, не изучали военную науку и вообще очень далеки от армии, надают советы профессиональным военным, каким надо воевать, это немножко раздражает. И они вот, вот это люди, как раз, которые рассказывают, что нужно креативное мышление. Я хочу сказать, что армия должна воев... побеждать армия дисциплинированная, мотивированная и которая воюет по правилам. Американская армия, например, или армия НАТО воюет по протоколу. Там даже протоколы на что протокол такой-то, там протокол номер 25. Все знают, что надо делать. То есть там даже не расшифровывается, что надо левее, там правее. Просто номеруются протоколы. Поверьте на слово, мы э, даже пытались по стандартам НАТО э, прописывать э, ну, в, наших, в нашем подразделении э, ну, план на, на, уч, на учение, план на занятия и вот, э, использовать именно э, стандарты, которые используются в НАТО. То есть номера протокола, Не просто номера, давайте присвоить действия. Вот там, ну, там немножко сложно, но в принципе достаточно разумно. Если, не дай бог, какой-то командир какой-то анатомской армии начнет фантазировать, начнет проявлять какое-то креативное мышление, а не использовать известную тактику, так, чтобы было, приносило успех, он будет уже снять должность. Тут же. Фантазеров в армии... Фантазеры там не нужны. Нужны люди, профессионалы, которые используют именно ту тактику, которая наиболее приемлема в данный момент, и из тех, которые уже апробированы, прописаны, которые известны. И еще раз замыкая круг к тому, с чего начал. Побеждает дисциплинированная, мотивированная армия, которая воюет по правилам. Ну, естественно, с необходимым количеством оружия и людей для того, чтобы можно было противостоять определенному количеству людей, силы, живой силы врага. Простите, что такая почти как лекция, но ну, просто ну, давайте как-то ну, попытаемся хоть чуть-чуть расставлять какие-то акценты, чтобы было, нам было проще ориентироваться в том, и, что происходит. И основываться в своих утверждениях нужно на мнении профессионалов. Это очень важно. Если, да. человек, если человек не может подложить что-то под то, что он... Вот он что-то утверждает, он должен давать какое-то обоснование. Если Поэтому это... я ну, сейчас процитирую, да, вот как да. вы говорите, настоящих профессионалов, бойцов седьмого корпуса быстрого реагирования, десанта штурмовых войск ВСУ, которые как раз работают... Покровский. Силы обороны срывают попытки российских оккупантов прорваться через железную дорогу. В городе украинские защитники удерживают позиции на севере Покровска и контролируют участок южнее этой самой железной дороги. По информации наших военных, российские войска в Покровске истощаются, поэтому командованию приходится пополнять личный состав. На этом направлении уже задействованы резервы захватчиков. На северных окраинах Мирнограда украинские бойцы завершают зачистку от российской пехоты. Дополнительные ресурсы на направлены и в южную часть города, где зафиксировано движение подразделений российской армии. Давайте на ситуацию в Покровске посмотрим с, точки, с той точки зрения, о чем и вы в частности говорили, вот в лоб не удалось на северных окраинах, в северных районах Покровска перейти, захватить железную дорогу, захватить высоту, и сейчас вот говорят военные, существует некая угроза, что попытаются обойти с запада этот район. Насколько вот такая э, такие действия врага сейчас вероятны? Ну попытаются, конечно. Если не получается такая тактика, не приносит результата, но ну, биться в лоб постоянно, но ну нет смысла, надо, надо пробовать что-то другое, это же очевидно. Если ты делаешь какие-то действия и получаешь какой-то результат, если ты будешь делать точно такие же действия, получишь точно такой же -то результат, а не другой. Даже если ты тысячу раз эти действия повторишь, будет тысячу раз такой же самый результат. Россияне это тоже понимают, поэтому пытаются изменить ситуацию. Вот, кстати, Север Покровска, а вы же помните, что именно туда был высажен в десант, главного управление разведки, и там проводились определенные действия, про которые так не особо много рассказывают. Но именно это дало возможность и туда, вот этот два, два этих черных ястреба, Блэкхука, этот десант, вот эти, штурм, вот эти действия контрдиверсионные, дали как раз возможности выиграть немного времени, и туда мы смогли... Это, ну, это, говорит начальник головного управления разведки, то есть это не есть секретная информация, это в прямом, это я ничего такого не рассказываю, не нужно. И это дало время, э, возможность туда подтянуть э, дополнительные силы наши. И вот поэтому там ситуация более-менее неуспешная для россиян. И, и поэтому они пытаются что-то сделать. То есть это связано с тем, что, что дело несколько ну, недель назад, именно вот наш, наш десант, который был от главного управления разведки, именно вот туда. Да, Алексей, спасибо за участие в нашем эфире. Следим за ситуацией. Алексей Гетман, майор в отставке Национальной гвардии Украины, военный аналитик, был на связи с нами.